Слышно, да? Ну, в общем, я здесь присутствую для того, чтобы рассказать о погодных условиях, которые складываются у нас на территории Украины, о том, почему такие погодные условия. И, в принципе, прежде чем перейти к погодным условиям, я бы хотела сказать, сегодняшние погодные условия, вот мы видим на карте, Синема отмечено, это холодные отрицательные температуры. Это ночная карта за 9 часов утра. То есть Украина, если вы видите, вот перед Черным морем, вот это Украина здесь. Украина, часть Украины в положительных температурах, северо-запад находится в отрицательных температурах ночных. То есть температурный режим сейчас на территории украины он не соответствует сезону весеннему сезону то есть мы холоднее чем следует процессы которые мы видели в конце марта они были очень активные экстремальные процессы далее за один день очень большое количество снега выпало вместо того чтобы были дожди в тот период как полагается в весенний сезон. И вот, значит, с тех пор, в принципе, температурный режим у нас остается вялый такой на нашей территории Украины. Ну, а севернее нас вообще холодно и никак не весна еще не наступает, кажется. На самом деле весна, конечно, давно наступила, как и полагается. Это весенние процессы. И значит вот прежде чем рассказать, какой же апрель в целом будет, я бы хотела остановиться на сейчас на, вот на таких процессах. Сейчас, сейчас. Что, вот я хотела бы показать вам. Вот мы сейчас видим на графике красную кривую. Это Температура средняя многолетняя за предыдущие сто лет. Вот какая она была. А вот синим это температура средняя тоже многолетняя за 10 лет за последние десятилетия предыдущего столетия. Вот вы видите, что эти две кривые, они отличаются друг от друга. Синяя находится выше по температурному режиму. Это то, что есть в конце предыдущего столетия было. Что мы имеем сейчас? сейчас, если мы добавим вот к этим двум кривым третью кривую и желтым, которая раскрашена, то оказывается, она становится еще выше. Это средняя температура воздуха за последние десятилетия. Да, за последние десятилетия. И что я хочу отметить. Вот мы видим на протяжении всей продолжительности кривой красной линии с 1 по 31, это январь. В общем, вот все месяцы, январь, февраль, они отмечены по колонкам. Каждая колонка отмечена, это свой месяц. Вот мы видим, что температура воздуха на, в каждом месяце стала значительно выше. Значит, норма была минус 6, вот, допустим, в январе, да, а температура вот сейчас идет минус 3 и близко к нулю даже последнего вот десятилетия. И вот вы видите все эти желтые и синие кривые, они выше, чем красные. То есть последние десятилетия, оно отмечается то, что температурный режим стал выше, независимо от сезона, на протяжении всего года. Теперь еще, что бы мне хотелось вам сказать чтобы вы могли увидеть, что происходит вот у нас на территории Украины. Ну, климат поменялся. Мы знаем, что глобальное потепление, которое отмечалось на протяжении... Предыдущего столетия оно с 2011 года уже проявилось на всем глобусе, и до настоящего времени глобальное потепление присутствует. Вот, значит, за счет глобального потепления температурный режим на территории Украины тоже повысился. Но э, очень часто задают вопросы: будет ли холодно, будет ли тепло, э, будет ли очень жарко, будет ли очень много дождей. Так вот я хочу сказать. Э, вы видите, вот по кривым, по желтой кривой, по синей кривой, они по отношению к предыдущему красной, они очень неустойчивые. Это наша действительность. То есть сейчас температурный режим, независимо от того, что он в целом выше среднего многолетнего, в то же время оказывается, что он очень неустойчивый. То есть в каждый год нам все равно следует ожидать резкое потепление, резкое похолодание дождей. Самое интересное, что если вы спросите, будет ли в этом году похолодание, там, зной, жаркие дни, засуха, то можно сказать, будет. Главное, и в этом ошибиться нельзя уже. Это я вам однозначно говорю. А самое важное, это предсказать, когда это будет. Вот предсказать, дать прогноз, вот это вопрос очень сложный. Потому что говорить о том, что будут или нет процессы, это один момент, на который мы ответ знаем. А предсказать те дни, когда будут, но ну, мы вот создаем такие методы, которые, в принципе, позволяют прогнозировать нам и давать детализированный прогноз в пределах двух месяцев. Что я еще могу значит, рассказать? Наверное, если перейти к прогнозу погоды. Сейчас я посмотрю, где у меня. Сейчас, минуточку. Сейчас. Значит, это вот, тут у меня показаны предыдущие процессы, которые принесли много снежных моментов на территории Украины. Но я хочу показать следующее. Сейчас, к сожалению. Так, Вот. Я хочу показать следующее, что, значит, в целом, вот в чем проблема того, что происходит сейчас с атмосферной циркуляцией. Ну, атмосферная циркуляция, вот на этом рисунке сейчас вы видите, вот это наша циркуляция, это наша циркуляция на северном полушарии, она трехвихревая, тут три циклона, которые всегда есть, стабильных, и три антициклона, но... Что происходит с атмосферной циркуляцией? Вот с начала века атмосферная циркуляция начала смещаться с запада на восток, с востока на, на запад. И когда она сместилась на запад на самой крайней точке, то это оказались самые холодные моменты. Затем следующее десятилетие атмосферная циркуляция начинает смещаться к востоку. Вот смещаясь к востоку, она становится все теплее, теплее, процесс становится теплее. И в результате мы вот последние десятилетия предыдущего столетия имели очень теплый температурный режим. Сейчас атмосферная циркуляция начинает смещаться в сторону опять к западу. То есть на самом деле у атмосферной циркуляции происходит такой момент. Не могу. Сейчас, сейчас. Хотела показать, как... Вот, вот так атмосферная циркуляция, 60 лет в одну сторону, 60 лет в другую сторону. Вот мы сейчас с вами возвращаемся к холодной циркуляции, поэтому глобальное потепление происходит, продолжает глобальное потепление, но атмосферная циркуляция становится холоднее. И в результате мы с вами видим, что вот холодные зимы последних, ну вот последние десятилетия определились, и в некоторые моменты очень холодные, Дни отмечаются во время января-февраля. И более того, мы видим, как февраль переходит в март и задерживает, в общем, зиму еще и в марте. Значит, вот я хотела показать климатические условия. Ну и исходя из того, что климатические условия определяются мы понимаем, что с ними происходит, за счет чего происходят изменения. В то же время, значит, мы можем дать прогноз погоды. Вот я могу представить прогноз аномалии среднемесячной температуры воздуха на апрель. Это для Атлантика европейского сектора, для территории Атлантика Европейского сектора. Вот вы видите, это территория Украины. Вот на территории Украины мы ожидаем вообще температуру воздуха в пределах средних многолетних. То есть это не значит, что температура воздуха будет всегда одна и та же на протяжении. Что он скачет у меня? Вот. Дальше. В мае, месяце. В мае месяце мы ожидаем температуру воздуха несколько выше средней многолетней, где-то на 1 градус, и даже по серу мы даем до 2 градусов выше нормы. Что касается... Ловить. Так, и вот третья карта это июнь. Июнь мы ожидаем, в принципе, не очень теплым. Июнь ожидаем прохладным. Но, тем не менее, на большей территории вот, температура идет до двух градусов. То есть отдельные дни должны быть очень жаркие. Что касается осадков, да, то осадков вот, в апреле мы ожидаем. Осадки зеленым раскрашены на территории Украины Территория Украины зеленым раскрашены это в пределах средних многолетних. То есть ни выше, ни ниже осадки не будут. Вот, вот значит, как мы ожидаем осадки в пределах 5, до 50 мм по большей территории Украины. Мы ожидаем. То есть это в пределах норм. То есть мы не видим таких катастрофических осадков в отдельные дни апреля. Что касается что такое у меня. Что касается температуры, то температура воздуха, вот я вам сказала, вот теперь по территории Украины, она будет определяться в пределах 7 до 10 градусов по территории Украины, по югу до 11 градусов. То есть это в пределах средних многолетних температур. То есть развитие таких бурных активных процессов в апреле мы не, мы не наблюдаем. Что касается вот осадков, по территории Украины в мае, то в мае вот мы ожидаем по западной территории Украины осадков выше 120%, то есть много осадков ожидаем. А на остальной территории ожидаем в пределах нормы. То есть май будет с осадками. Что касается июня, то июнь мы тоже ожидаем в принципе в таком же положении. Выше нормы, большая часть территории Украины будет выше нормы. То есть июнь, значит, это о чем говорит? О том, что те процессы, которые вот мы сейчас видим в апреле, они будут так медленно переходить в июнь, в май, и они не будут очень активно, быстро развиваться в отношении экстремального тепла. Вот, значит, это то, что мы сейчас видим. Естественно, прогноз есть прогноз. Прогноз следует уточнять. И мы, естественно, уточняем эти прогнозы. Что касается вот нашего детализированного прогноза по апрелю, то, значит, вот по детализированному прогнозу мы ожидаем, что температура воздуха вот эту первую декаду, она неустойчива, но мы уже видим. Первый день был очень теплый, и мы подумали, что все весна уже активизировалась. Сейчас вот затоки холода все равно создают температурное понижение температуры на территории Украины, кратковременное. Значит, в конце декады температура должна подняться. Значит, вот меня, например, беспокоит больше всего, это то, что с 11 по 20 во второй декаде мы ожидаем температуру воздуха, понижения температуры воздуха. Но это, то есть, если думать об отоплении, да, то надо просить, чтобы отопление, по-видимому, в это время еще не выключали, потому что температура воздуха может опускаться до 3-6 градусов днем, но отопление отключает при 8 градусах, когда среднесуточное. А здесь будет ниже, но и ночные температуры тоже будут низкие. Значит, вот такое распределение. Что касается в конце апреля, то температура воздуха, в общем, будет ну, в пределах нормы. И в отдельные дни опять будет понижение температуры. Это вот то, что мы сейчас просматриваем на протяжении месяца, как, каков будет температурный режим. Но ну, еще раз я хочу подчеркнуть, что этот температурный режим, не, как вы видите, не очень активный в сторону тепла большого. То есть будут вот такие вялые процессы. Вот это, в принципе, все, что я могу сказать, но на вопросы я могу ответить. Пройдем до ваших запитаний, будь ласка. Добрий день, мене звати Ксенія Дворнікова, журналіст п'ятого каналу. Скажіть, будь ласка, чи очікуєте ви у квітні дощі, чи може нам загрожувати якийсь спаводок там чи підтоплення? І от ви сказали, що вночі температури будуть низькими в квітні? Уточніть, будь ласка, низькі це які? Це мінус буде? Ну, от трошки детальніше хотілося. б. И насколько это нормально, от вот, вот такая погода для Ну, вот вы сказали, что для весны у нас сейчас температурный режим, ну, не соответствует весне. Вот, квитень, он холоднейший за норму, там, может, какие-то рекорды у нас будут, на холоднейший квитень, там, за, за 20 я, я поняла, поняла. Вы знаете, вот сказать, что не соответствует... А... Средним, многолетним тоже нельзя, потому что отдельные дни, мы будем видеть, они будут очень даже высокие. Вот, значит, на днях, ну, первого числа температура 10 и 12 градусов по территории Украины почти вся была закрыта. То есть это выше нормы процесс. Дальше идет понижение. То есть я хочу сказать, здесь больше нужно говорить не о том, что в целом будет ниже, а на самом деле будет очень неустойчивый температурный режим. И когда вы говорите, что, что такое, значит, какие ночные, да, ночные могут доходить до отрицательных температур, это вполне вероятно, по-видимому, вот в той синаптической ситуации, которую мы сейчас видим, особенно по Северным, по северо-западным, по северо-восточным регионам. Это, возможно, отрицательные температуры. Чтобы говорить, что в это время не бывает... Вот таких похолоданий никак нельзя. Температура у нас в последние годы, температура на протяжении месяца всегда неустойчивая. То есть на самом деле это как бы нормально. Но когда вот мы сложим всю температуру, все дни, и посчитаем, то они могут оказаться выше нормы даже. Независимо от того, что нам холодно сейчас визуально. Да, да, дожди мы ожидаем. Дожди ожидаем в первой половине, до первой половины месяца по западной территории Украины. А вот, значит, ливневого характера большая часть дождей будет в восточной половине Украины во второй половине месяца. Чьи есть еще запытания? Да, добрый день, я на бренди, Унян. Скажите, пожалуйста, вот такие, да, такая дождливая погода и заморозки ночью, как, не помешает ли это весенней полевой кампании, собственно, посевной, и на озимых, как отразятся холодные ночи, и также на фруктах в Крыму, то есть будет ли в Крыму холодно и не погибнут ли там а, почки? Ну, вы знаете, да такой вот, значит, я свое мнение высказываю, да, потому что, естественно, есть еще агрономы, которые могут сказать, с чем они сталкиваются, да. Я считаю, что вот сейчас, в апреле, не страшно, то, что такое, это нормально. И корневая система должна только усиливаться, потому что в рост не идет, а корневая система должна быть сильнее. А вот в мае, в мае, по-видимому, вот сейчас я могу сказать, что в первом половине мая мы ожидаем заморские. Вот эти вот заморозки, они ничего хорошего, конечно, в сельском хозяйстве не несут. Особенно по югу, когда, если по югу, возможно, тоже заморские, вернее, по юго-западу больше, возможно, заморские, вот здесь могут принести большие неприятности сельскому хозяйству и фруктовым деревьям. Вы, вы знаете, вот э, этот вопрос очень хороший. Почему? Потому что я хочу сказать: вот эти годы, девятый год, десятый год, одиннадцатый год, мы идем, э, мы от них не отличаемся. Мы идем так, как э, развивались в те годы. Может быть, с какими-то небольшими отклонениями плюс-минус один-два дня э, в разные стороны, но процессы очень близкие. Я надеюсь, что не будет снег, хотя я заморозки там ожидаю. Вот. Но, значит, заморские бывают разные. Заморские бывают, вот когда с северо-востока идут заморские, вот они самые опасные. Почему? Они медленно вторгаются на территорию Украины и стоят несколько дней, пока все не выморозят. А потом тихонько уходят. Так? Есть другие заморские, которые идут с северо-западной территории. Да? Эти заморские, они кратковременные, они один день приходит и быстренько уходит. И, в принципе, растения не успевают повредиться особенно. Поэтому все зависит от тех процессов, которые создадут заморозки. Будь ласка, запытание. Вже згадали трошки про літо, і знову такі з огляду на те, що вже пережили аграрії кілька несприятливих дуже років, була і засуха, і посуха, і інші несприятливі явища. То дуже всіх цікавить, звичайно, яким буде літо, наскільки воно буде сприятливим чи несприятливим для аграрних робіт. Дякую. Ви помніть, яке літо було придуші. Ми від нього нікуди не діємося. оно будет тоже очень близко. Я еще раз повторю. Значит, жаркие дни будут. Ливневого характера дожди будут на территории Украины. Резкое похолодание тоже будет. То есть неустойчивый режим будет. Но все будет зависеть от того, насколько качественно мы предскажем вот эти дни, когда это будет. Вот от этого зависит. Прогноз, значит, я хочу остановиться. Прогноз ну, вот, наш институт, вот, в моем лице, в принципе, да, начальника отдела, мы создаем долгосрочный прогноз погоды, прогноз погоды на месяц, значит, по нашим методам, которые мы, это авторские методы разработанные, эти методы не уступают ни с запада, ни с востока, они уважаемые методы, и они позволяют давать детализированный прогноз на три месяца до двух месяцев, и, естественно, нужно уточнять. Гидромедцентр. Значит, если учитывать, как, как работать с нами, и учитывать гидрометцентровскую информацию. Работают так, что вот я вам сейчас дала наперед прогноз погоды, что будет в апреле. Дальше вы знаете, что в середине месяца я ожидаю похолодания. Ошибка у меня может быть один-два дня. То, что я не ошибаюсь в похолоданиях, там, в резких изменениях, это, это уже метод работает. Он работает хорошо. А может только смещение. И вот это вот смещение, когда вы уже знаете, что за пять дней, за 5 дней гидромецентр вам уже более конкретно Укажут числа, когда это произойдет. Вот так надо работать с нашим прогнозом и учитывая кратковременный прогноз на 5 суток. Значит, гидромедцентр, у них модели европейские они берут, они тоже работают хорошо. Это хорошие прогнозы. Поэтому вот в сочетании нашего подхода и их можно ориентироваться более четко, когда произойдет резкое похолодание. Потому что, когда я говорю, в середине месяца мы ожидаем резкое похолодание, ошибка прогноза 1-2 дня, значит, середина – это 15 число. Мы можем, значит, я ожидаю похолодание 2 дня вперед. Это с 13 числа, и 2 дня плюс – это с по 17. -е. То есть вот в эти числа возможно сильное похолодание. Вот. Ну, вы знаете, для этого я должна немножечко сейчас подсмотреть и сказать сейчас. Секундочку. Ну, что можно сказать о лете? Вы имеете в виду июнь. Я могу сказать так приблизительно июнь, начало июля. Вот такой вот характер, да? Температура, значит, в начале месяца температура должна быть высокая, выше нормы в любом случае, но до середины месяца температура воздуха будет высокая, выше нормы на 2-3 градуса. То есть 20, ну, до 20, 20 среднесуточная, значит, где-то 25 градусов, 26 будет. Но э, этот процесс будет неустойчивый, то есть промежутке должно быть резкое похолодание. Оно может быть в отдельных регионах до нормы дойти. Норма у нас 15 градусов средняя суточная в эти дни. Значит, до 20, от 19 до 17 градусов может быть днем. Или может быть ниже нормы температуры. То есть, так как заблаговременность очень большая, то я могу только вам фоновые сказать, что мы ожидаем, значит, до середины месяца Высокий температурный режим, но среди э, этого периода ожидаем резкое похолодание. Вот это, что июня касается. Вторая половина июня, по-видимому, будет холодной и с дождями, но опять я хочу сказать, требует уточнения. Да? А июль, начало июля, ну еще вам не понравится. Вот так я могу сказать. Там мне процессы не нравятся, они вот так, как сейчас апрель идет, никак не выходят в весну, вот так и начало июля, по всей видимости, будет.